Спасибо. Здрасте. Привет. Твою мать! Это Джаггернаут! Не обессудь, я просто мужиков подкалываю. Спасибо большое. Ты мне вот, ты когда играл, я, ты просто, наверное, не заметил, у меня слеза, блядь, с правого глаза аж упала. Что это для меня, ебать, человек старается. Да, вообще. Просто. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Вообще, красавчик, поешь, я тебе отвечаю. Я бы с тобой вживую бы сел бы просто. Сутки бы слушал, как ты поешь. Фурань не жители на выселках. Камнем лежать или гореть звездой. Звездой. Ну вот так, кусочек вам. Спасибо, чё? Очень классно. Не застрелит нас солнце стрелами зной. Блин, офигенно вообще. Спасибо. Вы супер, блин, вообще, нифига себе. Мастер. Thank you.
Молодец. Спасибо. Дослушали. Продолжайте. Да, не все дослушали. Продолжайте. И не останавливайтесь. Ну, люди разные бывают. Кому-то нравится, кому-то нет. Ну да. Вы молодец. Спасибо. Удачи вам. Спасибо, что послушали. Побегу дальше. Опа, Дэдпул. Здорово. Здорово, дорогой мой. Исполни какую-нибудь классную песню на гитаре. Кого? Кого? Какую-нибудь крутую, прям, чтоб залетело. Чтоб залетело? Чтоб залетело. Хорош. Вау. Прям вау. Для Дэдпула. Хорош. Хорош, мужик. Ну, у тебя получается, кстати. И я знаю, ведь я его на YouTube-канале озвучиваю. Какой момент из фильма хочешь? Момент из фильма, да любой какой-нибудь. Окей. Не двигаться. Сейчас будет супергеройское приземление. Коленем после этого хана. И все? И все? Не-не-не-не-не, я могу еще вот это. Твою мать! Это Джаггернаут! Ох, я твой фанат. О, кайф, кайф. Могу еще... Ща, сниму маску, а то в ней немного душно. Ух ты. Кстати, ее сам шил. Молодец. Молодец. Ох, смотрели фильм Дэдпула Росомаха? Да. Да. Ох, вот тут мы уже разгуляемся. Я, конечно, сквернослов великий, но Джонни — мое почтение. Эй, как ты стоишь? Может, лапу подашь? Не-не-не-не-не-не-не! Короче, тебе надо в озвучку. Ну, я и так на Ютубе озвучиваю. И пару месяцев назад у нас заказали фильм на 15 тысяч. Ну, озвучить его. И мы это сделали втроем. Ладно, побегу дальше, кайф, молодец. Ну, ладно, удачи вам. Давай. Давай. Здорово, отцы. Ты как дела? Нормально. Потихоньку. Сыграем что-нибудь. Сыграем что-нибудь для солдат СВО. Я сейчас запишу даже. Подожди, стой. Подожди, секунду. Сейчас я запись поставлю. Сейчас, секунду. Так, где ж ты? Твою дивизию, мою роту, блядь, есть. Ага. Так, запись с экрана. Ага, так, запись с экрана. Все, пишем. Thank you.
Молодец, ну красивая композиция. Обязательно это оставлю для того, чтобы солдатам нашим передам и скажу, что это было сделано special for him, нахуй. Долгонечко. Спасибо большое. Ты мне вот, ты когда играл, ты просто, наверное, не заметил, у меня слеза, блядь, с правого глаза аж упала. Что это для меня, ебать, человек старается, нахуй. Да, вообще. Просто. Спасибо тебе большое. Дай бог тебе здоровья, всем тебе, твоей семье и всем твоим близким, маме, папе, если они существуют, всем. Спасибо большое, а вы давайте там возвращайтесь целыми и невредимыми. Опа, привет, братуха. Видно, ты какой-то певец нормальный. Поешь для нас песню? Песню? Да. А какую? Да. Ночью я родился под забором. Не, я такую не знаю. Не, давай любую, какую вот, какая, которая тебе больше нравится. На гитаре? Я думал, ты на этот. Да, не, я под пианино не пою, я не умею. Ну ладно, давай на гитаре. Это кукушка, по-моему. Еще не написаны, сколько, скажет кукушка. Пробой в городе жители на выселках, камнем лежат или горит звездой. Звездой. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. Присвись порох, дай огня, вот так. Кто пойдет по следу одинокому, сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Ну, короче, так. Братан, да я... Честно скажу, ты великолепно талантлив. Спасибо большое. Вообще красавчик. Поешь, я тебе отвечаю. Я бы с тобой вживую бы сел бы просто. Сутки бы слушал, как ты поешь. Вот, чат-рулетки только слушают некоторые. Вот, как вы. А в вообще, жизни меня никто не слушает. Клянусь, вообще четко поешь, отвечаю. Прям красава. Вдохновил меня сейчас обед. И рабочий день мой сейчас просто попрет. Ну, это хорошо. Приятно слышать. Спасибо тебе большое за музыку. Очень крепко. Долголетие тебе, твоим родным и близким. Красавчик. Так и вам руку. Взаимно, ребят, во всем. Давай. Давай. Ты какой? Сыграешь нам что-нибудь? Здрасте. А что сыграть вам? Ну, точнее, на чем? На пианино или на гитаре? А на чем еще, может? На нервах. Ой, у вас там гитары есть? Классно. Ну, вообще. Седую ночь давайте нам.
Кого? Седую ночь. А, я, к сожалению, я не знаю, могу что-нибудь там, я не знаю, что-нибудь. Ну, давайте, что знаете. Давайте. О, гитара, люблю. Знакомая. Песни еще не написаны, сколько, скажи, кукушка, пробой. Бегай на живот, пепе. Уродине жители на выселках камнем лежать или гореть звездой. Звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Ну вот так, кусочек вам. Спасибо, очень классно. Спасибо большое. А у вас что-то там продается, да? Магазин одежды. А, магазин одежды? Да. А, ну да. Там просто ну, одежда, обувь. В пакетиках что-то такое. Резиночки, да? А, да, колготки, резиночки, заколочек нет. А какой у вас город, что у вас магазин открыт? Владивосток. А, серьезно? Да. Нифига себе. Просто темнеет же немножко, как бы, чуть-чуть. Ага. Вот. Ну как, не прям темнеет? А, я же в очках темных, мне кажется, темно. Ну, понял, ладно, девчонки, хорошего вам дня рабочего. Спасибо, что послушали. Я побегу дальше. Давайте. Давай городские встречи. Кого? Городские встречи. А я не знаю такого. Блядь, ну как не знаешь? Ну городские встречи. Честно. Наговица. Не, наговица, наверное, да. Знаю, только вот. Вот так вот. Замедляла колея и вышла в лес. Синий барака маяк кружил как бес. Не застрелит нас солнце стрелами зной. Над зонами есть озоновый слой. Короче, так вот. Я просто текст забыл там. Ну да. Да, не, прекрасно вообще. Пойдет? Спасибо. Да, вообще. А, нет, еще такого знаю на Говицына. Вот так вот. А можно что-нибудь там, круга там, или там, допустим, этого, ну, если можно заказать, этого, как его зовут, этого, Дюмина, так. Ты запри, подойдешь, махаешь мне рукой, улыбнешься, как всегда, и крикнешь здравствуй.
Здравствуй, добрая моя. Здравствуй, милая моя. Не надо печали. И так все ясно. Прошлый раз смотрел в окно, дождь шел сив поливной. Мы смотрели друг на друга и молчали. По твоим щекам текли капли летнего дождя, а может, слезы, слезы печали. Идет это. Идет это. Идет это. Блин, офигенно вообще. Спасибо. Вы супер, блин, вообще, нифига себе. Мастер. Да не, я не мастер, я так любитель, самоучка. А, самоучка. Ну, все равно для самоучки это... все, играю. Ну, блин, даже для самоучки это очень круто. Спасибо большое.